После прошлой игры нас все списали со счетов, но мы решили побороться за выход в финал. Витя, что ты делаешь? Ты же с нашей командой. Простите, ребята, я просто перенервничаю. Что творится? Ребят, я не понял. А где Костя опять? Так, Веня, давай по последней, потому что мне скоро на сцене. А стиль, походу, твои уже на сцене. Ого, я побежал. Пилот, а дайте-ка я пропихнусь. Ребята, что-то я уже устал. Костя, ты зал видишь? Лиля, в зеркальце. Мне что, подойти к нему? Ну, не знаю, давай подойти. Ты зал видишь? Вижу. Жюри видишь? Ну, вижу. Не стыдно. <связи> Тому, на кого я смотрю, походу не, сейчас я другого найду. Так, не поясничай. <связи> Костя, что это? Это сына из садика забрал. Фу, да отлегло. Команда КВН, товарный вопрос. Поехали. Давайте предположим возможное поведение студентов с разных стран, которые узнали, что поступили в университет. Америка. Папа, я поступил в колледж. Сын, я тебя поздравляю. Теперь ты будешь много бухать. Да. Будешь курить траву. Это будет девушка черлидер. Два года ты будешь выглядеть на 54! Китай! О отец, я поступил в университет. Я поздравляю тебя, сын мой. Теперь в общежитии, в твоей комнате будет жить всего лишь 22 человека. Ура! Иран! Отец, я поступил в университет и даже поселился в общежитии. Ничего себе! Я тебе дарю то, что подарил мне мой отец. Это карта, ми, карта минного поля между общежитием и университетом. Спасибо, отец. Африка. Папа, я поступил в университет и даже взяли баскетбольную сборную. Мне даже выдали кроссовки. Ничего себе, сын! Так это же первая обувь в нашем поколении! Украина! Ну, так я так і не зрозумів. Це ми за бюджет чи за контракт копаємо? За контракт, батько. Так почекай, а на бюджет скільки копати? Ото бачиш два, два трактора поле а то на бюджет. Да рулю вас, сину, в армію підеш служить. Ну служити. студенческую тему. Представьте охранника в общежитии, который пересмотрел фильм «Властелин колец». Дядь Коль, в общежитии пустите. Ты не пройдешь. Я служитель тайного огня, повелитель пламени Анора. Боговый год не поможет тебе пламя Удуна. Возвращайся во мрак. Ты пройдешь. Бегите, глупцы. Ничего, ничего, я вечером рэпа посмотрю, посмотрю за фонарь. Давайте подумаем о том, что у каждого известного футболиста был свой двор, в котором проходило его детство. Чу-ба-чи! Месси, Зита, Роналдиньо! Блин, Буфон. Буфон, заходит за нас. Только ты стой на воротах, потому что ты мотаться вообще не умеешь. Ребят, ребята, можно с вами? Милевский, иди кури за вот этими санями, да. Ролдушка, иди домой борщ кушать. Блин, пацаны, даже поиграть не успел. А ты мяч оставишь? Да не, мяч новый, вы еще пробьете. А ты подпить вынесешь? Да не, пацаны, я если один раз домой зайду, мне больше не будет. которая очень, ну, очень, ну, в общем, смотрите, ситуация в киевском супермаркете. Здравствуйте. Здравствуйте. Пип, Пип, с вас 98-22. Вы будете рассчитываться карточкой или наличными? Карточкой. Пип, распишитесь, пожалуйста. Хорошо. ребята, мне кажется, моя мечта сбылась. А я мечтаю про выход в финал. А я хочу, а я хочу опять по бегать, бегать. Так, все, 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 Кость, с тобой все понятно. На сцене была команда «Товарный вопрос». Сочиняем мечты. Не